Сейчас уже дно варено. Варены задние крылья, подварены карманы. Сейчас будут вариться всякие черепашки, переходники, усиленные пластины, чтобы сиденья стояли. Все будет как по заводу. То есть вот такие вот деталюхи. Это у нас поперечины пола. Внизу будут новые лонжероны, новые хвосты. Будут новые задние лонжероны, соединители. Все будет как по заводу, все по точкам. Переходите, смотрите, все на канале есть. Также выходят большие видео.